Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Ну, как и обещала, делаю ведьмин костер, новогодний ведьмин костер. И ведьмин костер будет на очищение. Очищение себя и очищение своих близких. Друзья мои, вот на этой свечке, вот, она огромная такая, обратите внимание. Толстая такая, огромная. Здесь у нас зверобой, полынь и так далее. Своими руками делала, как раз готовилась. Сегодня Николай Чудотворец, но это видео будет действовать даже в течение года. Вот. На ней пишите имена своих близких, кому вы желаете добра, кого вы хотите почистить, да, может быть, кто-то у вас болен и так далее. И эта чистка не панацея, друзья мои, от всех болезней. Это просто помощник, да. Вот, так что не надо говорить, все это прям панацея, прекращаем пить лекарства и так далее. Нет. Ставьте на паузу, на этой свечке пишите имена своих близких. Так, написали. На этом листочке пишите свое имя и от чего вы избавляетесь. Боль, физическая боль, болячки какие-нибудь, да, душевная боль. Так же, как в предыдущей у нас чистке было, да, в крайней, которую я сняла, чистка от душевных ран и так далее. Здесь мы сегодня будем сжигать это все. Вот такой прекрасный праздник. Будем сжигать весь негатив. Тоже ставите на паузу и сжигаете. И потом я сожгу. Прописывайте. Только имя свое обязательно. Избавляюсь от боли там в теле, избавляюсь от головной, избавляюсь от мигрени, избавляюсь от мучительной тоске по такому-то или по такой-то, да. Вот все, от чего вы хотите избавиться. Но не прописывайте, сейчас начнется. Избавляюсь от любовницы Таисии, не дай бог какой-нибудь, да. Мы никого тут не сжигаем. Во-первых, не получится, во-вторых, грех на душу возьмете. Ставьте на паузу. Написали. Теперь я сейчас заверну это все в черное полотно. Вместе со свечкой. Сейчас все это будем сжигать. Слышите, как шипит? Также может и поплакать захотеться, и так далее, и так далее. Поплачьте, мои дорогие. Послушайте вообще треск костра. Мне сегодня только написали, Ал, когда ты выпустишь костер, потому что в тот новогодний костер я готовила, поставила на повтор, как там сделала, треск огня, то есть повтор. Вот, и на телевизоре включила, и вот у меня твой камин все время, пока готовила новогодний стол, было очень приятно. Поэтому немножко помолчим, все, кто знает мои костры, все знают, что нужно посмотреть, погреться. Не пугайтесь, если начинаете чувствовать жар в теле и так далее. Вы прогреваетесь, ваша энергия начинает чувствовать. Не пугайтесь.
Друзья мои, хорошие мои, я поздравляю вас с наступающим Новым годом. Я желаю вам, наверное, самое главное, я желаю вам здоровья. Знаете, когда я была маленькая, и вот за столом, где рождения всегда желали: Аллочка, здоровья тебе, ничего только кроме здоровья. Я такая: да блин, ну почему только здоровье? Я вот хочу там бусики, платьица, да, ну то есть что-то материальное. И с возрастом я начала понимать, что на самом деле самое главное — это здоровье. Будет здоровье, будет все. Вот так вот банально, да, но самое главное — это здоровье. Остальное все купим. Друзья мои, еще я желаю вам, чтобы вас в новом году как можно чаще посещали только позитивные мысли. Чтобы вы жили с Богом в сердце. Чтобы вы не заблудились. Чтобы вы не путали добро и зло. Так же, как некоторые путают магию и колдовство. Да? Чтобы рядом с вами были ваши любимые люди. Ваши дети, мамы, папы, мужья, жены, близкие, всех, кого вы так сильно любите. Я желаю вам, чтобы они были всегда рядом с вами. Огромного тепла я вам желаю в вашей душе. Тот, кто болен, желаю вам исцеления. Тот, кто болен душой, желаю вам исцеления. Молитесь, просите о помощи. Всех предупреждала, да, вибрации. Я несколько лет на канале предупреждала, что будет происходить с нашей землей, страной и так далее. В какие вибрации мы будем входить, с чем мы будем сталкиваться. 25-й год будет сложный, мощные вибрации, да. Поэтому очищайте свою энергетику, очищайтесь от негатива, очищайтесь от этих вот негативных энергетических бляшек. Конечно, обычным взором их не увидеть, их может распознать экстрасенс, да, который видит энергию, энерготерапевт. Определенные приборы могут видеть скопления и сгустки, да. Есть такие узлы энергетические, которые отвечают за родовые пути и так далее, за родовые узлы. Есть энергетические лярвы, да, и смотря куда они присасываются, на какой канал сядут, да, на какое место на энергетике они присосутся. Это не мысли формы, это не черт с рогами, это просто энергетическая такая субстанция, которая нас вампирит. Денежный канал, значит, денежный канал. Ну, все наши каналы денежные, любовь, семья и так далее, страдают не только от энергетических вот таких лярв, да. Много факторов есть. Поэтому вот такие вот чистки я выкладываю, они общие, безусловно. Хорошо делать индивидуально, когда индивидуально подходишь. Это то же самое, знаете, вот как вот в Малахов раньше передача шла, я сейчас не знаю, сейчас вот идет «Жить здорово», кажется, это не реклама, это просто то, что я могу пример привести. Там вот даются общие рекомендации, да, человек прислушивается, ну вот, к примеру, поменьше жрать сладкого, там и так далее, да. Общая чистка, она тоже общая, да, она убирает, кому-то она очень сильно помогает, для кого-то общая чистка даже порой срабатывает лучше, чем индивидуальная чистка. Но когда, вот, а теперь, да, вот представим, когда человек приходит к доктору, он один приходит индивидуально, да, он получает уже обширную информацию и точечную помощь. Поэтому не путайте общую чистку, личные чистки, это разные вещи. Но обязательно делайте чистки. Не имеете возможности обратиться лично к мастерам, да, к эзотерикам, к ведьмам, не к колдунам, друзья мои. Я про ведьм говорю, ведьма от слова ведающая мать.
Проходите чистки. Только избегайте, конечно, шарлатанов, избегайте. Смотрите всегда отзывы. Сарафанное радио. Ну вот догорает наш костер. Место, куда я бросила свечку с грязью. Я тоже чищусь, я тоже прописала все. Прописать нужно там зубочисточкой, да, это не обязательно, чтобы накорябаться, не дай бог, на ваших устройствах и так далее, и так далее. Не повредите, смотреть ваши гаджеты. До Нового года встретимся. Обязательно сделаю гороскопы, расклад на 2005-2006 год, на 2 года вперед сделаю. Для каждого знака зодиака, мои дорогие. Даю вам слово. Будьте счастливы. С наступающим вас, мои дорогие. Берегите себя и близких.